Канада кажется спокойной и безопасной, пока вы не окажетесь один на один с ее дикой природой. В лесах можно встретить медведя, и самое опасное не сам факт встречи, а неожиданность. Но опасность может появиться совсем неожиданно. Даже огромный лось способен стать серьезной угрозой на дороге. А в горах опасность часто приходит не от животных, холод, внезапная погода и огромные расстояния могут оказаться намного страшнее. Именно поэтому канадская природа так прекрасна. Здесь человек не хозяин, он всего лишь гость.